Этот рыжий бедняжка ползал в закоулке и плакал, пытаясь обратить на себя внимание. Его глаза были покрыты коркой из-за недуга, и малыш отчаянно нуждался в помощи. Семья в Северной Каролине, США, нашла в закоулке маленького рыжего котенка. Приблизившись к нему, они увидели, что у худощавого котика закрыты глаза. Оказалось, это случилось из-за инфекции. Неравнодушная семья решила помочь бедняге. Они обратились в Центр спасения животных Мурбхысло, чьи сотрудники выехали за малышом и забрали его в тот же день. Волонтер по имени Сара забрала котенка к себе и начала о нем заботиться, кормить из пипетки по часам, ухаживать и лечить глазки. Котенка назвали Мип, и он показал себя храбрым борцом. Он бесстрашно проходил все процедуры, и у него был прекрасный аппетит. Вскоре его глазки вернулись в норму, и он наконец смог нормально видеть. После этого Мип начал больше исследовать все вокруг. Мип набирал вес, подрастал и становился все любопытнее, а еще он очень полюбил свою опекуншу. Котенок всегда благодарил ее громким мурчанием и постоянно просил ласки. Примерно в то же время, когда спасли Мипа, Сара взяла к себе еще одного котенка, малышку Руби. Все это время та тоже восстанавливалась, а недавно опекунша решила познакомить этих двоих. Два котенка чудесно поладили, и с тех пор каждый день неразлучно проводят вместе. Когда они подрастут, для них подыщут хозяев, опекунша постарается отдать лучших друзей вместе.